Общий принцип, чем больше парусов, ну, имеется в виду площадь парусности, да, чем больше парусов, тем больше скорость. Это использовали большие парусники, когда из-за прямых парусов, которые попутно ветром несет корабль, прямые паруса, да, и мы говорили, что это максимум, который можно только дать. Еще такие реи выдвигались, и такие, называются, леселя, это дополнительные паруса сбоку, леселя ставились. То есть как можно больше парусности развертывали парусники. Для нас это не актуально. Мы с вами ходим на коротких яхтах. Максимальной скорости, а больше ничего сделать не можем. Если мы дошли 2,4 корня ватерлинии, дальше хоть ты лопни, ты не пойдешь. Но с горки можно еще спуститься, когда волна длинная, там разогнаться там, 10 узлов, 12 узлов. Но если у тебя положено лодке идти максимально 7 узлов, ты будешь 7 узлов идти. Максимальной скоростью. Но, оказывается, вот этот принцип надо использовать для другого. Дело в том, что у нас есть так называемая коробка скоростей условная. Это набор площадей, набор парусов разной площади. Еще раз, на яхте можно набрать разную площадь парусов. И она от обратного танцуется. У нас есть некий заданный ветер. Господь Бог нам послал ветер там 3 метра в секунду, 6, 10, 20. И мы должны понять, а нам можно полные паруса нести максимальные, которые конструктор нам позволяет, или нельзя. А что будет, если мы полные? И нам в этом разделе надо понять соответствие скорости ветра и площади парусов. Сделайте. Нас с вами это не касается, мы капитаны больших яхт, у нас экипаж не обученный, мы не гоняемся. Нам надо идти безопасно и комфортно. Поэтому у нас существует некое понимание, какие паруса на каком ветре несутся. Значит, сейчас я буду рассказывать вот эти ступеньки парусности, мы разберем еще дополнительные паруса, которые есть, я их пропустил специально. И вы узнаете, что есть возможность увеличить парусность скорость больше нормы. То есть норма это у нас два главных паруса, стаксель и грот. Оказывается, когда рассчитывали лодку, конструктор не рассчитывал, что будете ходить в этих условиях с парусами шторма. Он их рассчитывал на средний ветер. И сейчас мы эту градацию с вами разберем. Большая просьба доверять интуиции. Если интуиция говорит, ой, не уменьшить мне скорость парусности, потому что крен большой, да, и палуба уже в воде. Площадь парусности уменьшаешь, то есть паруса делаешь меньше. Далее, интуиция говорит, на вечернем закате идете в море, вот, паруса нормально, ветерок хороший дует, паруса полные стоят, на горизонте показались тучки и темнеет. Вы паруса-то уменьшите, ну сверните вы их. То, что вы там ночью будете с полными парусами идти, ну добавится 1 миля хода, а у них там впереди 5000 миль, ну что вы там выиграете? А если не нравится тучка, уменьши паруса, ничего с тобой не будет. Значит, сейчас мы рисуем с вами табличку от максимальной парусности к минимальной. Я примерно буду говорить, в каком месте интуиция должна сработать. Значит, максимальная парусность у нас у парусов. И мы сейчас поговорим, значит, первая максимальная площадь. То есть табличка от максимальной площади к минимальной идет, понимаете, да? Это грот. И плюс новый парус, который вы не знаете, спинакер. Это парус для попутного ветра. Это то, что вы видели вот в предыдущих фильмах, такой разноцветные пузатники. Что сделали, значит, ребята? Мы говорили, что прямой парус самый эффективный для попутного ветра. Но он требует большой команды, которая должна здесь стоять, его убирать, подбирать. Яхта маленькая команда. Что придумали вместо прямого паруса? А вот такой пузатый парус сделать. И когда яхта идет, а с попутным ветром, вот такой парашютик спереди раздувается. То есть это какая-то пародия на прямой парус, то есть в максимальной площади сделали такой попутный парашютик, который помогает идти в море. Это называется спинакер. Действительно он помогает идти, потому что его площадь этого спинакера, значит, она выше площади стакселя в 4 раза. В 4 раза больше площади стакселя.
То есть он ставится вместо стакселя. Вот. Это добавляет скорости. Там узла, там полузла, там 0,4 узла. Для гонщиков это очень важно. Вот. И этот парус ставит на гонку с попутным виде разноцветные паруса. Вот у нас неприятность, скажу, случилось с спиннакером. Он завернулся вокруг штага. Это даже почти что неприличным словом лифчик называется. Хорошо, что ветер слабенький, нету ряби и барашков, да? И он, наверное, раскрутится сначала внизу, потом вверху, наверное, он останется целый. При сильном ветре вы взяли бы ножик и сами бы его срезали, 3000 евро своих срезали, иначе вы мачту потеряете. Капризнейший парус на капризном курсе в Радевинде. Если на гонку, Ангелин, то берите. Там мальчики скинутся, заплатят, да, за рваные. Если не гонка, а просто походная, это самое, нафиг. Очень сложный парус. Очень видно, часто мужиков видел, руки вот так изрезаны, прямо на сантиметров в мясо врезается тросик. Пока они держат брасик, держат школы, площадь большая, а мальчики же герои, они ж терпят, и прямо в кожу врезается, очень такая плохая история. Ну, для гонок, значит, для гонок. Так, это самая большая площадь, потому что спиннакеры ставятся вместо стакселя, и он в 4 раза больше площадь парусности.